Что стучит в передней подвеске? То есть откуда может возникать стук в подвеске автомобиля? Друзья, эту историю мне рассказал один мой знакомый, который владеет автомобилем ВАЗ-2110. К сожалению, сейчас рядом его нет с его автомобилем, ну покажу на своем Volkswagen. Суть покажу. То есть он объездил несколько станций, сам смотрел на яме, и никто не мог никак найти проблему стука. И стук возникал только на кочках при вывороте колеса в крайнее правое положение. И потом он все-таки нашел эту причину. Какая была причина? А причина была в том, что он наехал на определенное препятствие, там, то ли на ветку, то ли на проволоку какую-то, и ему разорвало подкрылок правый. Он заменил подкрылок, поставил его, ездил, было все нормально. Потом появился стук. И стук, оказывается, давал этот подкрылок, потому что в крайнем правом положении получается, что пружина подвески терла по этому подкрылку. То есть проблема решилась тем, что он подрезал этот подкрылок, за который цеплялась пружина, и стук, так называемый, из подвески ушел. Вот такая вот неочевидная причина, откуда может возникать стук в передней подвеске и когда его очень сложно найти.